Рівно рік тому українську льотчицю і народного депутата Надію Савченко звільнили з російської в'язниці. Мало не всі зустрічали героя України. Зараз бачите, як це було. Колишня бранка поверталася на батьківщину після 709 дев'яти днів, проведених за тюремними гратами. Тоді 41% українців вислю... висловлювали їй довіру а 10% були готові підтримати на президентських виборах. За останній рік народна обраниця зустрічалася із лідерами бойових угруповані, закликала. До переговорів із ними анонсувала власні списки Савченко для звільнення заручників. Втратила місце у фракції Батьківщина, яка провела її до парламенту. Народний депутат більше не представляє Україну в пар'є, а парламент нещодавно скасував так званий закон Савченко. Ще політик відмовлялася від депутатської недоторканності. Сама народна обраниця сьогодні в ефірі нашого каналу коментувала рік на волі і запевнила, що проти неї ведуть дискримінаційну кампанію. Рік говорити погано, щоб людину знищити інформаційно, а потім рік мовчати. От з сьогоднішнього дня починається той рік, коли я померла. Я помираю, і ви це будете бачити. Тобто ви і так бачили, що там зменшилася інформація. Зараз буде рік, коли мене будуть зачищати з інформаційного простору. Тому це буде рік політичної тиші. Я не маю на увазі померла фізично, я маю на увазі померла політично. Ну, вы как технолог, то не, как не вы скажите. Правда, что проти Савченко ведут компании? Конечно. И если ее вбывают, то кто ее створив? Ну, во-первых, давайте так посмотрим. Мне очень нравится, когда общество свои болезни переводит на кого-то. А, вот, честно говоря, вот сколько Савченко существует в информационном пространстве? Год, да. А до этого, на самом деле, два года за тюремной решеткой. А... Савченко не меняется с самого первого момента. Это же не вот ситуация Порошенко, когда мы сначала видели человека, который нам обещал все что угодно, человек, который говорил, что изменения должны быть быстрыми, радикальными, что все произойдет, а потом неожиданно мы обнаружили, что все не так. Человек, который говорил, я продам бизнес, а вместо этого два года бесконечного давления общества по поводу Липецкой фабрики и, в принципе, бизнеса совершенно в России. Савченко, я не видел такие изменения. Савченко потому и произошла, что она, а, неуправляема, всегда говорит неудобные вещи, но когда она была в застенках, это работало на нее. И мы этому аплодировали. Савченко, которую невозможно было согнуть, Савченко, которая показывала наиболее достойное поведение свое за решеткой, в тот момент, когда мы видели, когда мужчины попадали за решеткой и резко начинали а, закутываться в одеяло, болеть и, и так далее. Такая и тогда за решеткой, это Савченко, да, вдруг мы вдруг решили почему-то, что она может быть президентом, хотя она ни разу об этом не говорила и была сама удивлена. За когда Савченко в таком же виде попадает в украинскую политическую систему, и начинает говорить неудобные вещи, начинает говорить неудобные вещи про войну, начинает действовать абсолютно неуправляемо. То есть сама принимает решение, что она поедет и будет э, договариваться с боевиками о том, чтобы освободили пленных и так далее. Это вдруг вызывает страшное недовольство политикума. А то, что, безусловно, этот год был абсолютно включенного против нее компромат, так это было очевидно, потому что, ну, извините меня, я очень смеялся, почему люди это верят, что Савченко зомбировали, что Савченко работал на путина и так далее безусловно этот сигнал был жден где то в администрации президента потому что как раз савченко на воле и савченко неуправляемая несогласованный и савченко которая скажем так говорит неудобные вещи этот человек должен быть уничтожен и это все очевидно Вчора на вашому місці був пан Віктор Колов, теж ваш колега, який якому приписує співпрацю так, час адміністрації президента. Чому він дорікав, то не тим займається? Так, він це... сам спростовує часто. Він дорікав Савченко, мовляв, от подивіться, є ж кадри, де вона з беркутівцями там заодно діє на Майдані, і так далі. І так далі. А хіба не в адміністрації президента створювали образ Савченко? Ні. Це що, такий провал? Нет, конечно, не в администрации президента. Просто в тот момент, когда Савченко стала мировой известностью стала символом Украины, да, и символом несгибаемой Украины, более того, скорее всего, российское телевидение ее создавало. Я слушал, и, скажем так, кто-то из российских деятелей говорил, что знаете. У российской власти была серьезная ошибка с Савченко. Они ведь думали, что взяли женщину, которая а, покажет свою слабость. А говорит: вы на нее посмотрите, это же железный, ну, как бы железный человек. Изначально была провальная спецоперация ФСБ. И э, я думаю, банковая и Уколов, который лично является, мне кажется, одним из авторов компании, вынужден был принять Савченко такую, как есть. И пока она была за решеткой, было выгодно ее награждать, было выгодно бороться за ее спасение. Э, хотя вряд ли банковая серьезное что-то делала для ее спасения. Я, ну, это происходило благодаря другим людям, на самом деле. Но дальше, конечно, пришлось включить обратку и доказывать обратное. На самом деле... Как вам сказать? Мне кажется, самому Уколову и многим, банков, э, многим спикерам с Банковой должно быть неудобно. Потому что ровно они прославляли Савченко, да. а потом они вдруг начали э, рождать компромат. Про Беркут и Майдан на самом деле надо спросить саму Савченко. Мне так ну, довелось, не давал, что баланса, на да, она объясняла, что она там делала, как она делала, и она не уходит ни от одного ответа. Потому не ну, кажется очевидна. в, в інтерв'ю польському виданню. Сама Надія Савченко заявила, що готова балотуватися в президенти, а її політична сила буде брати участь у парламентських виборах. Далі цитую. Я готова взяти на себе відповідальність за країною, взяти участь у президентських виборах. Крім того, у парламентських виборах буде брати участь моя політична сила. Кінець цитати Савченко наголосила, у низькі рейтинги не вірить. Мовляв, підтримку простого народу бачить на вулицях, а це найголовніше. Є шанси у Савченко стати президентом? Знаєте, ми сьогодні цей вопрос задавали уже одні журналісти після її заявлення. Я говорю примерно так. А... Когда-то меня спрашивали точно так же про Ляшко. Вот в тот момент, когда у Ляшко известность была 2%, когда все, что мы о нем знали, только узкий круг, это ролик его допроса по, если я не ошибаюсь, по делу хищения государственного имущества его допрашивали и по билбордам, которые впервые появились в Киеве, где он бабушка на велосипеде катал. Люди спрашивали, есть у этого политика шансы? Есть, естественно, как такой, знаете, человек, у которого в опыте было уже много компаний избирательной. говорил, да нет, конечно, нет. Это крайне негатив, человек абсолютно отсутствует политическое содержание. Если бы кто-нибудь мне тогда сказал, что Лешко будет конкурентом с неплохим результатом на президентских выборах, 2014 года, если бы сказали, что у него будет своя фракция, и он будет входить сегодня, ну, как минимум, в первую пятерку политиков по известности, да и по рейтингу, честно говоря, он у него достаточно высок и гулял очень сильно. Я, например, помню социологию 2014 года, когда, в принципе, у него рейтинг достигал 22%. Это очень серьезный рейтинг. И если бы не включенные против него серьезные антикомпания, которые вели плюсы, которая опустила его рейтинг довольно серьезно, мы бы, наверное, сегодня имели другой Лешко. Я ни в коем случае не симпатизирую Лешко, не являюсь его сторонником. Я просто говорю факт. Поэтому в украинской политике, как минимум, нельзя говорить, что кто-то имеет шансы, а кто-то не имеет шансы. Завтра может появиться человек, о котором вы не знали, и у него будут все шансы. То же самое сейчас происходит с тем же Вакарчуком. Еще вчера мы знали его как певца и не думали совершенно о том, что он может быть политиком. Та же история с Кличком. Боксер, какой политик? Тем не менее, он сегодня мэр Киева, а, а когда-то в парламент, в 2012 году зашла, очень серьезно фракция Удара. была, она возглавляла реально объединенную оппозицию. Поэтому у Савченко, как минимум, есть один ресурс, и очень важный она является не просто известным человеком, ее знают за пределами Украины. Этот ресурс вполне можно использовать. Ну, я не знаю ее шансы президентские, здесь действительно трудно поверить. Но уж точно она может оставаться и быть влиятельным политиком, и этот шанс использовать. Другое дело, что политик может шанс свой утрачивать и действовать не мудро. И мы не знаем, как будет действовать Савченко, пока, к сожалению, этот год у нее не очень хорошо получалось пока она оказалась абсолютно не готова к тем реалиям которые она встретила в украинской политике за российскими застенками она действовала куда эффективнее на самом деле чем в политике это оказалось куда сложнее что будет дальше покажет только время и сегодня там прогнозировать и с умным видом говорить вы знаете никаких шансов нет или вот она гарантированно станет президентом дело неблагодарное и ненужное